Я считаю абсолютно неправильно, потому как, ну, надо двигаться в Европу, и в России мы уже были, вот, надо пробовать что-то новое, это безвизовый режим, это, я думаю, ну, будущее нашей страны, не надо возвращаться в прошлом, надо пробовать жить в следующем в будущем. Нет, я считаю правильно, надо добиваться, чтобы Украина, ну, на мое мнение, как бы, я считаю, что лучше бы, если бы Украина не вошла в Союз. А почему? Ну, потому что во всем. Это только я так думаю, да, и пишут, что в агропромышленности вот только может быть ну, толк. А так экономика. Ну, и все говорят, и я, что вот кому надо наши товары в Евросоюзе? Наверное. Почему? Потому что нас на нем формируют, как будет в Европе, как будет в СССР. Так что я так считаю. То есть недостаточно информации. Да, да. А как вы проинформировали? Ну, Тогда можно было решать. На мое мнение, вообще должно быть развитие сотрудничества с Россией. Россия, Белоруссия, Казахстан, так как у нас более идет импорт и экспорт нашей продукции все-таки и с этими странами, а не с странами Европы. Ну, я против ЕС, не знаю. Ну, думаю, что неправильно. Угу. Что... З того, що ми, наше мнение все одно, наше мнение не чують ні. ті верха. Не чують. Так що то. Я думаю, що це що Євромайдани це дуже правильно. Чому? Тому що наше керівництво вже довело до, до того, е, ну, я так думаю, що, ну, хотіли все ж таки підписувати. ну, Виходить, як вроде, обманули всіх. Угу. Ну, от так, я думаю.